Приветствие священного приветствия, приветствие всех богов, приветствие мироздания. Приветствие священного движения и устремления ко Всевышнему. Гайя-гай. Мы устремляемся и видим, как к нам идет Свет Всевышнего, и мы Его приветствуем, мы прославляем Его святое имя. Но Тот, кто является Господином мироздания. ум слона и мягарди, ум Да. Святый правец. Вот видишь, ты все-таки понимаешь. Да, а ум ария Но обращение yeah. к Богу. Ну как? Датаяр тебе объяснит, кстати, сейчас, наверное. Мы с ним как-то разбирали эту тему. Что-что именно? Чем отличается, допустим, Бог, который является управителем той или иной сваргачетверти, от проявления Всевышнего для той или иной сваргачетверти? Ну. Но... Тот Чорнобог, Білобог і Арій дійсно керують там, а Всевишній там як ніби консультант в такому плані. Як ніби, ну. А аналогія яка тут є? Що він ніби старий. Ну, попередній президент тако <гум> по тобто е, хорошо, хорошо. іскра, яка шанується, але і до якої дослухаються, але фактично не керує. Ну як, але Всевишній, в принципі всім керує, ага. але без ну його прояв як такий. Е, Ну, не втручается в дие безпосредственно. То есть старается не вмешиваться. Он как бы там присутствует, и он, ну, в принципе, да, развивайте эту сверхчетверть, Если надо, подскажу, там благословлю, дам силы, все такое. И если кто-то из богов что-то уже накосячит, он за ними, так сказать, это все подчищает и делает, чтобы оно шло как нужно. Фактически, это также сверхдух, только на более глобальном... Масштабе. Так кто тут Правий? Сварай... Э, чьи Всевышнего? Смотри, имена? ты что мне сейчас пытаешься свидетельствовать. Ты прекрасно знаешь, что Правий – это одно из имен Всевышнего, в то же время как Арий – одно из имен Бога. Значит, Правий – это тот, кто Сварагу чварати Ария присутствует, как Наддуша, Наддух, самое так. Слона и мигается Правия славяно иммиграция до Наддуха Правия. арии, якіх словами в раті праві. Ну, та, звичайно, намудрил тут, ну, около того. Да, дальше. Татус ланаега. Значить, це на дух, на дух Всевишнього, який перебуває в чверті. Е, уже неправильно. На дух Всевишнього. Це що таке? Всевишній як на дух перебуваючи в чверті мудрості. Честь Бхамыс, кто? Думаю. Тату сваць на над дух, а Бхамыс — то есть кто коруяціе чувалі мудрыс. А как по-другому лингвистически э, модифицировать слово Бхамыс? Мыслуй Бог. Сами так. Э... Коли ты говоришь, что тот и мысль бог че Бог мудрости и Бог мысли, это разные вещи. Я это не коли говорил, я это всегда говорю, это факт. Просто здесь, поскольку правильно является более приоритетной, то упомянут и всевышний и Бог праве, а дальше упомянут уже только Тату, и дальше уже идем к другим богам постепенно. За Загадываются две четверти. Прави и мудрости. Ну, конкретно именно здесь, да. Хотя, в общем, там упоминаются все сваргачетверти, четверти. Упоминаются и нижние миры, и средние, и высшие, и так далее, и тому подобное. Но тут только две. Вот, прави – это Макдух в четверти Ария, а Тату – это Макдух в четверти Бхамыса. Нет, мы же уже разобрались, что бхамысл ⁇ это мысли Бог. А если у мысли Бога своя свергачетверть, значит, это просто... Ну, Карослава, почему ты такой ленивый? Почему ты сам не хочешь думать? Впрочем, проясняется вот называется... Зачем? Ну, тебе самому было бы удобнее не задавать вопросы, а самому быстро сложить все эти факты в мозгах там или на тонких планах, ну, в зависимости от того, где ты хранишь эти данные. Что ли ты то есть пояснил, пояснил а, сам так это придумал. Смотри, дело в том, что Раян Провеслав в действительности мне объяснял многие нюансы. Однако, вот такого, чтобы разжевывание и запихание в задницу, как вот практически некоторым людям этого хочется, чтобы им делали. Этого не было. Он давал некоторые основные принципы, как это понимать. И дальше, если уже что-то становилось выходящая за эти принципы или находящаяся на грани этих принципов, только тогда я уже задавал вопрос, понимая, что ну да, тут надо еще знания, еще данные, понимание еще больше принципов, которых я пока не понимаю. А тут, если у тебя уже есть понимание, что сварга четверти всего лишь четыре. Бхамысл это мысли Бог. А мысли Бога нет сварга четверти. Ну, о чем же тогда еще говорить? Да не страшно, там и Шукра Рахман упоминается. В получениях Сагаста четко и ясно написано, что ведическое писание никогда не противоречит само себе. И в этом нет ничего страшного. Да, упомянут правий, упомянут Истанбог, упомянут Тату и упомянутые дальнейшие боги. Что в этом плохого? Дальнейшие боги да, в данном Хорошо, здесь тогда не упомянут ни Белобог, ни Чернобог вообще. И не упомянут Всевышний, как Дашбог или Тембог. Поэтому говорить о том, что здесь прямое, прямое описание сварги вообще никаким путем не должно становиться мысль. Получается, что если проще, но достовернее мыслить, то не надо вот эти все штуки придумывать. Надо просто понимать, как оно есть благодарность, уважение, познание священных данных, которые, в которых возвеличен Всевышний, который Он нам оставил. Но mm -hmm. ну, последовательность цепи ученической приветственности, преемственности, которая веды дарит всем остальным живым существам. Понимай, это простые слоги, Здесь э, достаточно знать базовое понятие языка знания и все. Живая пита. и сва, живая пита. Ну, триглазый, святейший, жизни питатель. Тоже банально знать некие старые э, версии э, слов и все, и вопрос отпадает. Не надо строить теорию о мировом заговоре. Пыта, пыта чипита. А в принципе здесь зависит от диалектических элементов. Может пониматься и как пыта, и как пита. Если по древнему, то вообще поито. по самому древнему варианту, который мне известен. А позднее ой переросло в и, а и переросло в и. А позднее в каких-то диалектах оно опять перерастало в и, а в каких-то даже в е. Поэтому... Да, пата, могут не рамха, пата. Здесь все понятно вообще. Просто надо чуть-чуть мозги включать. Иначе. понятно, пата. Караслав, ты издеваешься или как? Почему? Пата, это понятно, что отец. отец. Отец правитель. Тебе просто надо взять труды по старославянскому языку, не полениться открыть, почитать и понять это дело. Пата, то есть пата, па великий отец. Это ну, настолько примитивно, настолько просто, что нету и смысла там. А с Паталой как-то Нет. Патала здесь па тала, то есть великое утоление. Местность, где хотят утолять свои низменные качества в огромных количествах. па А да, здесь па а, да? всего ну, я думал с Караславом разобрать это славление, которое мы воспевали в контексте того, что нам сейчас надо еще разбирать гимн творения. Однако с ним, как обычно, все очень интересно, и он проявил интерес в разборе другого славления. Это одно из тоже древних манкавиических славлений, и если то, которое мы сейчас исполняли, оно использовалось как часть других славлений то это чуть другая форма, которая использовалась э, иногда даже вместо основного славления, то есть вот как есть традиционное воскресное славление. но традиционное воскресное славление, оно уже адаптировано к староукраинскому, а позднее перечухано под украинский язык. а это древнеславянский вариант. причем один из Кроме того, что кроме традиционной версии славления, древней вариации которого это является, ну и более поздней вариации которого является то славление, которое мы читаем каждое воскресенье, кроме этой версии славления еще есть сотни вариантов славления, которые использовали в зависимости от каких-то потребностей, мест, времени и так далее и тому подобное

коль мы за это благодарим соответственно и всевышний может еще раз нам осуществить какие-то вдохновляющие действия чтобы мы лучше могли использовать его силы если мы понимаем источник этих сил и понимаем что с ними делать почему бы не дать нам дополнительные силы если мы готовы к этим подвигам то почему нам не дать возможность их осуществить я думаю, что нужно, но я забыл взять скальпели, поэтому не уверен, что удастся. Дальше Сиела, сиела, и стана рожив. Мне тоже что ты говоришь. говори по-человечески, а то бы скальпели резать буду. Ну, добрый чудо, еще говорить, я на тебя... Ну а я це я і так я говорю. Ну, так що. Я також не ось. В мене є ім'я. Можна ще пояснити сієвок. Ні, Горослависта, давай з усями розберемось. З чим? З усями твої. Ось є ось. Навіщо ти Бошой мих? Ось міра. Навіщо ти грючиш? Та нічого грючі? Це так не воно. Якщо це воно, там де хрюшки, то це воно там де хрюшки. Якщо ми усвідомлені люди, які стараємося. Ну, ты можешь назвать меня и по имени, и по функции, и вариантов куча. Можешь назвать Ари, можешь назвать Ари Радослав, там, Ари Степанович, там, преподаватель, объясняющий. Еще кучу можешь разных вариантов найти. Однако ось это не мое имя все-таки, как никак. Зразумело. И опять же, зачем я должен тебе создавать варианты, как тебе э, говорить? Ты сам должен продумать так, чтобы твоя речь была абсолютно точна. В Ведах написано «рцы слово твердо». Больше того, в других местах объясняется, что речь — это прямое отображение мыслительной деятельности. А в той же Аум ар написано «како люди мыслите, он наш покой». То есть от нашего мышления зависит э, вообще наша жизнь, наше развитие, все зависит. И мышление в какой-то степени даже важнее э, материальных проявлений нашей жизнедеятельности. Поэтому э, я прошу тебя оптимизировать свое мышление и соответственно говорить э, максимально точно, максимально качественно. Идем дальше. Сиела, сиела и стараюсь. Эту манкараю мы разбирали уже годы назад, и нет, недоброе. Если ты спрашиваешь, значит, ты не понимаешь. Значит, ты за столько времени не узнал, или ты узнал, или как? Как тебя понимать? Не еще раз пресный. Вот, так можно было бы и сразу сказать. Кроме того, что ты сам понимаешь в этой манкарае? Сила, цель, прояв, рам, молодые старые. Як видно, як такого... Где он живет? Затрудняюсь сказать того, я запытываю еще раз поясню. Карослав, ты сам, когда здесь одна была моя знакомая, ты ее пытался спокусить на то, чтобы она полезла в Индию и там лазила вокруг горы Кайлас. А, Ну что ж, А, Б, ты же сам это а, все знаешь. на горе Кайлас. Так ты же это сам. Ну что ж, ты опять удивляешься тому, что ты уже должен был давно настолько уяснить, чтобы уже понимать Вся манкурая, это как бы на Ну и да, и нет. Во-первых, ты уже ошибся, когда сказал, что это имя, что это проявление Всевышнего. Правильнее было бы, если бы ты сказал, что это имя Всевышнего, а не проявление. Потому что сиева дословно означает ясносияющий, своим сиянием создающий бытие, создающий жизнь, сияве, создающий явный мир своим сияем И да, есть проявление Всевышнего, которого также зовут и который живет на горе Кайлас. А, однако не все так просто. В данном контексте это уточнение, что Всевышний и только Всевышний ра единственная истина, которую стоит вообще постигать а, где бы то ни было. Можно краще читать, вся ява, вся ява. Можно? Вся ява ассоциируется с именем Всева. Соболезную. Ну да, вот простолюдины могли какой-то такой люб придумать. А вообще-то нет. Вообще-то это одно из имен Всевышнего. Если тебе будет легче повторять более архаичную форму этого и чего бы не. Ну, все так и бывает, всякое там. Хорошо, идем да. дальше или еще что-то уточняем здесь? Да. Ну тут все оно уже. То же самое, в принципе. Хорошо, а по э, тому словлению, которое мы повторяли здесь? Еще тут мы все изучаем. Так все или не все? Ну, наступный абзац. советку, наступный абзац. еще далее и другие абзацы. Сва Гайя Сиева. Гайя Гасиева. Банальная лингвистика и все понятно. Что ты угукаешь? Ну, одно разу недостатнику, взглядно на досье, потребно еще Смотри, это все обращение к одному и тому же. Когда ты говоришь, что один раз, ты подчеркиваешь, что то было обращение к другим Всевышним, а вот это обращение к этому Всевышнему. Это уже неправда. Всевышний едино во всех своих проявлениях. Поэтому даже если ты читаешь мантру Марасу, это тоже обращение ко Всевышнему, как к Сиева. И если ты читаешь мантру Сиева, это тоже обращение ко Всевышнему, и как к Марасу, и как к Богу, и как к Тем Богу, и как к Прабогу, и во всех его функциях. Вопрос в другом, что здесь детально повторяются некоторые концепции, связанные с пониманием Всевышнего, и в первую очередь ориентирующись, ну именно в данном контексте, на проявление Всевышнего Сеева. Это не так, что ему мало, что ты один раз ему повторил или два раза. Ты не теми образами чуть-чуть мыслишь. Понял ты ошибку? Ну как, приблизительно. А, что ты понимаешь дальше? Хорошо, дальше. Ладно, прошу хочешь. Правда, мата, Гаяга. Как ты это понимаешь? Маты правее. Почему? Право маты. Да. право что Право маты. Какие Прав. твои идеи? Да, правильно. Что? Правильно, да. Ну вот надо тут консилиум собрать. Потому Супер, что значит, если... Материка а вдруг... справа. Ну да, может есть слева. Слева, мать. да. Это идиотизм. Потому что надо понимать, что этот текст именно славление, именно обращение ко Всевышнему и соответственно к Матери Ради. И нужно предварительно помнить, что одно из ее имен это правь. Поэтому каких-то идей о левых матерях здесь никаким путем не уместно. Идем дальше. это еще раз. Да таяры, как ты это понимаешь? Я не пучу. Гайяга. Га. Гайяга? Ага -га? Да. Ну, это направление, ну, это дорога до Всевышнего. Это ну, приветствие этой дороги. Це... Стоп, ладно. Митродата, как вы это понимаете? Я знаю, что это Привитание здесь здоровья из кого-то это здорово. Да, точнее. То есть это приветствие священного пути духовного развития. Потому что у как ты начал чуть-чуть это, что это общее приветствие. Нет, это конкретно. Гайя, то есть мы приветствуем священный путь развития. Гаия. Га, то есть дорогу, движение, путь. Святовытху, Манкрася. И святовытху. Ну, в сердце присвячивается святовых. Конечно. А чем световых отличается вид тех, что выше? От кого? Кто выше, выше Всевышнего во Вселенной? Ты что? Мается на увазе. выше перечисленный. Да, здесь уточнено, что вся эта мантра дашь Богу посвящается. Святовых, это Бог? Да и нет. Опять же, ты пытаешься отделить проявление Всевышнего от самого Всевышнего. Сиева, Правий, Исвара, святовидх это всего лишь его имена. Ну и какая функция святовитха. Проявление Всевышнего в качестве витающего и дарующего жизненные силы мирозданию. Стоп, Караслава, Ты понял, в чем была ошибка постановленного тобой вопроса? Я неправильно выразился. Треба очень точно выражаться с тобой. <решко> Вообще-то лучше выражаться очень точно вообще везде и всегда. Иначе это грех, который описан в текстах. В текстах написано, какую люди мыслите. И далее уточнено, рцы слово твердо. Так что вперед. Это был фильм раньше. Назывался. Чего? Чего? Ну уже все. Что, все? Карослав, что с тобой? Дальше разбираем. Нет, а что ты хотел сказать? Говори сюда. Уже прошла эта тема. Не дальше прошла. Дальше разбирать. И... Ну, что я хотела сказать из телефона? Кто такая из телефона? Я не знаю никаких из телефонов. Что ты говорил перед этим? Я от тебя не отстану. Фильм, говорю, был. Какой? Там... Називається кін дза Там ті жителі на одній з планет, вони взагалі використовували пару слов, які означали все. Вони говорили там, Ку. Ку, да, це все означало все, що вони там. А чем современные недомозгики Свинорюдковичи отличаются? от, А чем современные недомозгики Свинорюдковичи отличаются? Объясни. Они все называют или производным от названия мужского полового органа или женского полового органа или производными от слова актосаития и все.